Ремонтные работы в жилищно-эксплуатационном участке номер один начались по плану. И в настоящее время проведен ремонт кровли на улице Пионерская Карла Маркса. Большая работа проводится и по выполнению наказов избирателей. Кроме этого, приходится проводить и те работы, которые возникают вне плана. Это устранение прорывов и обращение граждан. Но, несмотря на это, все намеченное планируется выполнить вовремя. Мы делаем прорывы. Отремонтировали жилой фонд двух домов. Улица Карла Маркса и Пионерская 9. Приступили к, ремонту отопительной системы в домах на Крестьянской, на Крестьянской улице, дом 17. За летний период, как вы считаете, вы справитесь с должны, запланированной работой? Должны управиться. В самое ближайшее время ЖУ номер один планирует приступить к проведению текущего ремонта котельных, чтобы к началу отопительного сезона все было готово.